Багато іграшок, я їх часто ламаю. Зазвичай ми їх А Сьогодні зробила садочка інсталяцію. Це дуже виявилося цікаво, тому що з поламаної іграшки можна робити щось цікаве. У нас вийшла велика піраміда в ви, мого зросту. Це супер. Сьогодні принесли купу поломаних іграшок. У мене вдома часто ламаються іграшки. Я не знав, що з ніг що там можна зробити. Ми дали поломаним іграшкам друге життя. Було дуже цікаво. Особливо гарячим пістолетом було. Цікаво причепляти. Тепер ця інсталяція залишиться у нас в садочку. Є тільки що все. У мене нету те. Сегодня было и очень интересно, получилось большая башня, большая башня из игрушек. Мне очень это понравилось, понравилось. Я расскажу эту пирю, Как эту пирамиду сделать. И потом и потом мы сделаем всей семьей и и, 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 и приготовим и скоро там моей мамы будет день рождения спешить, было бы сейчас не время э, играться только. Надо еще делать маме подарок. Сегодняшняя пирамида очень хорошая, да куда? Очень-очень хорошая. и приклеил него. Это моя была любимая игрушка, она поломалась. Хорошо, то мы не ее не выбросили, а прицепили к пирамиде. беречь в природу это здорово. А эта пирамида останется у нас в садике. А я буду заглядывать на свой мотоцикл. ломается. Пирамида из игрушек выше меня. Я принес поломанные игрушки. Сегодня мы делали вот такую пирамиду. Классная получилась пирамида. Она выше меня. Игрушки были цветные. Они все в одном стиле. Вторая жизнь поеманных их игрушек. so bo jim bila tlipa lisi. Ko bo sak sa plana, je da se klasno. Oni moja sa sta na polo. Hala so da ne недавно поломался экскаватор, и я его сегодня принес. У меня часто ломаются игрушки. И здорово, что мы сегодня их не выбросили. Получилась эта инсталляция выше моего роста. Это когда мы бережно относимся к природе. Сегодня такая пирамида у вот... у нас в садике. Я знаю, как ее делать. І воз надазу ще раз так совсем було інтересно. Я сьогодні принесла вель поламані ляльки, а моя. Соня, Що принесла? Я також принесла. Ми сьогодні робили ось таку піраміду. Це піраміди з поломаних іграшок. Треба берегти природу, адже поломані іграшки можна було Я Яку чіп? чіпляла іграшку. Іграшки мене рідко ламаються, тому я дуже сумую. Але здорово, що. Ми Дали друге життя і не викинули їх на смітник. Я розкажу вдома і спробую зробити таку ж піраміду з мамою і татом. я немного расстраивался, потому что жалко было ее и выбрасывать. Здорово, что мы сегодня игрушки не выкинули, а сделали пирамиду. Вот это здорово и бережно относиться к природе. Отцеплял игрушку машину. Больше всего мне понравилось ставить игрушки на пирамиду. поломную игрушку. Мы делали такую пирамиду из игрушек полома. Раньше я игрушки выбрасывал. Сегодня мы сделали из танзанча. Я расскажу маме и папе, как это делать. Может, такую дому спробуем сородить. Эта пирамида останется в садике. Он будет напинать, что можно не выбрасывать игрушки. сегодня не выбрасываю куски, а сделаю в пирамиду. Я расскажу маме и папе, и дом будет можно сделать такой же, но придется сделать вот такую штуку. Это пирамида высшего ласта. Здесь полно поломных игрушек. Я принес Рио, Дракон, Автомат и Трансформер. Мы сначала разобрали поломные игрушки, а потом соорудили такую пирамиду. Мы цепляли их специальным пистолетом. Это пирамида из поломных игрушек. Можно будет у меня дома сделать еще такую одну. Потому что у меня часто ломается игрушка здорово, что мы их не выбрасываем, а давай отдаем старым жить. Это ведь беречь природу означает. хочу башню из, из, игрушек. Это ставьтесь до природы, потому что мы игрушки не выкинули, а сделали из них пирамиды. Я цеплял маленькую игрушку, чтобы закрепить это був ну, э, это был горячий клей, э, и он масло, и ничего не отлипается. Я запомню, как делать и расскажу м -м, батькам. Я сегодня принес машинки свои сломанные игрушки. Когда, они, когда я их сломал, я их чинил, чинил и не смог. А еще много надо было чего. Хорошо, что мы их сегодня не выбросили, а сделали инсталляцию. Это ведь беречь природу означает. Я расскажу, как это делается и всем остальным. Можно сделать еще таких несколько пирамид. И, или еще какие-то подделки. Эта пирамида останется в нашем садике. Мне понравилось сегодняшнее занятие, потому что мы там украшали пирамиду. Я не, не не все игрушки принес, потому что некоторые сломанные игрушки у меня остались дома. Но, но, но теперь я зато знаю, что с ними можно сделать. Вот такая вот чудесная пирамида вышла из игрушек. Пора как мы делали башню. Такую башню сделать несложно. Я расскажу, как это делать дома. По попробуем но соорудить а такую такой же башню. Мы часто ломаем игрушки. Очень жаль, что у них надо убасывать. Сегодня здорово, что мы из них сделали пирамиду я знаю, что игрушка можно дать еще одну еще жизнь. Я цеплял вертолетик и машинку. Мой вертолетик, то, что я цеплю, вот. Сейчас он уже одного цвета с пирамидой. А когда мы делали пирамиду, была цветная. Я запомню, как это делается. Можно сделать еще на пирамиду.